Between. Значит, ну, скажи чинку, ясно, что траповалось, что вы не договаривались? Сенaria <гадуло> <гадуло> это одно <гадуло> единственное, все что здесь. Здесь поставили, э, сделали обычный рекорд в районе, который в Может вы, может ваши зарплаты, куда деньги идут неизвестно. Но поставили весь, каждый в районе сейчас по ларькам платит от полторы тысячи до трех. Это я вам миллион процентов даю, и это знает весь район. Весь район, Это эта -то толпа рекордов поставили Мельничука, который спрашивает муготы, кто такой Мельничук, он уже 8 месяцев на... занимает должность. Он говорит, да я не знаю, кто это такой. Как не знаю, он же занимает директор, пост директора у вас тут сидит в кабинете. Я не знаю. Потом через два дня выясняется, оказывается, он уже главный специалист. чего не выгнать Мельничука? А нельзя его выгнать, он уже всех окучил. И новых людей, чтобы собирать бугло, надо искать. А денег не хватает. А всех, а это конкретно, а граждане, я точно говорю, всех поставили на чистоту, платят все. Смотрите, Блотовь. Сейчас, Блотовь". Было Блотовь". Блотовь". сейчас было тоже ясно. Сейчас было распоряжение КНДА, да, что пока вальки не трогать, мы дадим возможность их узаконить. Почему не дают? Почему ты носишь? Где там еще с этого? Все носят эти приписы и загоняют и решают вопрос за три тысячи или две с половиной, чтобы пока не убирать. Ну, что вы вот сейчас скажете? Ну, ну как? Мы просили, смотрите, одно, пробуй, один киоск, э, чтобы вы понимали. Это... Супермаркет не каждый человек, не каждый маленький заводик, который выпускает ту же колбасу, тот же пекарня хлеб, тот же молоко доит, да, там небольшие, там по 10 коров, да, есть, ларьки такие. Они не могут в супермаркет попасть. Они попадают, мы заводку не говорим. Мужчины. давайте, Вот конец Олени. Они, они вот по имени, там 10 человек работают, там 20 человек работают. Находятся 30 фирм, да, которые максимум минимум 30 фирм, которые служит один киоск. Это на каждый киоск 17 человек занят. 17. Сняли больше 200 киосков. Посчитайте, сколько людей ставили без работы. Без денег, без средств существования. Разрешите, а вы посчитайте, сколько этих Понимаете? Я Просто купать 90-е годы Мне звонит женщина. Помолчите, будь ласка. Дайте помолчите. Смотрите, звонит вчера женщина, плачет, говорит, что мне делать, мне в петлю надо лезть. Она говорит, я приду здесь повешу сейчас, Говорит, мне нужно лезть в петлю. У нее был киоск, забрали киоск, у нее кредит по квартире, трое детей. Она говорит, что мне делать? Я, говорю, сегодня приду, она сегодня хотела прийти и повеситься. Вы понимаете, что творится?

Жалоба на Мельничука конкретно за то, что он берет за С выложенными фактами предприниматели подписали под этой бумагой. Была отправлена эта бумага месяц назад на имя вашего бывшего заступа Андрея Александровича Олеговича. Вот.